Стихотворение Людмилы Сергеевой «В один осенний день». Песнь слушаю, напетую мне ветром, что холода зима с собой несет. Мне думать так не хочется об этом, хотя я вижу грустных птиц отлет. Деревья обнажили свои кроны, так легче впасть им в долгий зимний сон. Я слышу трав ломающихся стоны, да дождевых спешащих капель звон. Такая неприглядная картина, я с сожалением на это все гляжу. Но знаю, что под снежным палантином тепло земле, которой дорожу.